Так, дорогие друзья, в общем, все, тут упаковал я коробку. Все, вот маслечко поменял. Все здорово. Вот, хотел вам сказать, что вот если есть свист, вот такой, в общем, вот, это от генератора 100%. Это генератор, короче, вот этот свист от генератора, чтобы вы не искали, то есть ничего. Вот. Вот этот, который как свистит, гудит, скажем так, такой легкий вот звук. Это от генератора. Не знаю, на камеру передается или нет. В общем, но это у всех allroad'ов почти. Поэтому, чтобы вы знали, что это генератор. Я могу еще раз повторить. Чтобы вы знали, что это от генератора. О, свист. Такой вот свист характерный. Это от генератора. Все. Вот так вот. О, сейчас помою тут. Все. Я тут это самое масло от гидроусилителя, блин. Всё. Вот так вот.